У меня был звон в районе двигателя, но непонятно откуда конкретно. Я думал, что это сцепление, потому что было, в общем, как удары металлические, и после них звон появлялся. В общем, мудохался я, разбирал. Снял коробку, посмотрел сцепление, в общем, и коробку смотрел. В общем, все это ерунда оказалось, это все не то. Все оказалось гораздо проще. Я методом тыка начал искать, где может быть подобный звук. В общем, начал просто вот так вот клацать по корпусу двигателя, где приблизительно может быть что-то подобное, звенеть вообще может, как колокол прямо. И нашел вот, допустим, вот здесь очень похожий звон. Снял я эту крышку, раскрутил. Она уже раскручена сейчас. Вот что я тут нашел. Вот это крыльчатка, крылатка. Просто тупо открученная была. Из-за этого мне приходилось разбирать и сцепление, и коробку передач. Вот так вот. Причина оказалась очень такой детской.